Вером в Боге просиявших, святых князей предков наших. Вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных, а наша вера православна, вера наша благодатна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Родила святых народу и дает живую воду, соль земли и миру мера лучше нету этой веры, веры вечной, веры славной, нашей веры православной. Род славянский просветила, святой Русью окрестила, верой верной, верой славной, нашей верой православной. Вера истинная вечна, вера наша бесконечна. Есть и будет вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Просиявших святых князей предков наших, вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных, а наша вера православна, вера наша благодатна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Родила святых народу и дает живую воду, соль земли и миру мера лучше нету этой веры, веры вечной, веры славной, нашей веры православной. Род славянский просветила, святой Русью окрестила, верой.
La mulți fericiți ani, binecuvântați norodul și ne simțiți de satul nostru pe lume. Hristos în ea! Adevărat! Hristos vă scrieți! Părinților vă scrieți! Hristos în ea! Adevărat în ea! Hristos vă scrieți! Părinților vă scrieți! Да,
Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос Илья! Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос Илья! От этой радости все души согреваются. Образа твои сияют помощью и верою нетленною. Чудными иконами твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим за дело радости на сердце исполнение. Зовем тебя ты душевной скорби победительница, вседержавная царица всяким человеком наставление. Христа Бога лучшая и веры православной сохранительница. Пресвятая Дева Мать Божия, Господи, Господи,
Есть и будет вера славна, наша.
наша вера православна, вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Просиявших святых князей предков наших, вера вечна, вера славна, наша вера православна, православна. Вера бедных и богатых, всех людей простых и знатных, а наша вера православна, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Родила святых народу и дает живую воду, соль земли и миру мера лучше нету этой веры, веры вечной, веры славной, нашей веры православной. Род славянский просветила, святой Русью окрестила, верой верной, верой славной, нашей верой православной.
святой и теплой. Дорогие гарики, я буду сказать, что меня не мута, почему на греби пазу выразили с людьми. Дар тот же греби пазу, пока ты нам попросить. Дар ведеву, я тут не зел, что гарики умеешь. Чтобы зел не дефлика, что спаема на тротон, но что я говорю. Что я ротан все отвинь, не ждите. Что забудем надежды, я буду дать ему Дунезеу, и я есть и мой. Возлюбленные братья все, буду стараться стать по-настоящему по-русски, чтобы вы поняли. Хотел вам сказать, что сегодняшний крестный ход, который мы сегодня сделали, это показывает в какой-то мере нашу маленькую любовь перед Богом. И, к сожалению, любовь наша перед Богом маленькая по сравнению с любовью Божьей к нам, грешным людям. И сколько бы я ни старался сюда у вас напиться, показал, что Господь с нами, и Он прохладным ветром прохладил нас, и каплями дождя опять показал, что Он с нами. Благодарим вас за вашу любовь, которую вы имеете к нашему монастырю, и в первую очередь благодарим, что вы любите Бога. Покров Божьей Матери на вас всех, и ангел хранителя к вашему дому. Батюшек зовем трапезу, чтобы приняли трапезу, все паломники приглашают в гостиницу в доме паломников, чтобы там работать. И всех ждем вас завтра.